Появился неприятный звук, когда нажимаешь на педаль тормоза. Обычно это отчетливо слышно, когда стоишь на светофоре и начинаешь тихонечко придавливать тормоз. Появляется такой скрип неприятный. Сейчас я покажу, от чего он происходит, источник звука, откуда он, чтобы в дальнейшем вам долго не мучиться, сразу можно было найти. Далее, наверное, скорее всего, мы это сейчас тоже снимем и постараемся, может быть, как-то смазать или устранить этот скрип, потому что действительно такой вот тошнотный скрип. Проблема находится в датчике. Сейчас я его покажу. Сейчас попробую продемонстрировать этот звук. Вот такой вот звучок рвотный. Самое интересное, что я втыкал и все-таки понял, что создает такой неприятный звук. Значит, обращаем внимание вот на этот датчик. Вот он. Сейчас я сфокусируюсь. Вот. Вот так вот. Звука никакого нет. Слышно, под капотом отрабатывает блок. Сейчас его тоже покажу. Как только начинает педаль касаться к датчику, вот он, появляется этот звук. Вот я сейчас придавлю педаль и сам пальцем парни, неудобно, так что извиняйте. Сейчас попытаюсь его снять. Далее мы уже придумаем, что с ним сделать. Может, смазать просто надо будет. Сейчас глянем. Для этого надо будет просто снять этот пластик. Вот здесь будет защелка. Ее отключаем. Так, дальше просто будут уже клипсы. Насколько я понимаю, вот здесь вот клипсы. Вот одна. Неудобство конкретное. И вот здесь вот с этой стороны вторая клипса. Вот она. Просто тянем на себя. Вот так вот. Вот этот пластик снял. Вот он. Сейчас покажу, как он выглядит. На каких клипсах. Вот одна клипса. А с другой стороны вторая. Очень легко снимается. Далее у нас уже будет доступ. Вот этот красавчик нас мучает. Вот он. Вот он. Нужно будет его снять. Сейчас далее его снимем. Зажигание на всякий случай выключим. Вытаскиваем фишку. Вот она. Вот здесь вот клипса. Нажимаем ее стандартно, просто вытаскиваем. Далее его просто, вот как в данном случае, обратите внимание, он регулируется. Его можно регулировать. Поворачиваете его тупо влево. Вот он выходит. Значит, весь виновник этого звука, вот этот вот, получается датчик. Что? Сейчас я нажимаю педаль. Тишина и спокойствие. Сейчас вытаскиваем его на свет. Так, номерочек. Как правильно называется-то? Отвечает за стопы. Да, за задние стопы. Может, кому-то нужен будет номерок его. Попробуем зафокусить. Блин, просто не хочет.
Так, насколько максимально вот я могу его номерок показать. Так вот будет удобнее. Может, кому-то пригодится. Вот я нажимаю его, а он с какими-то рывками отрабатывает. Когда это дело все взаимосвязано, он издает такой тошнотный звук. Сейчас попробуем, может, что-нибудь капнуть туда, чтобы ему было легче жить. Так, пытаюсь разобрать его. Кстати, вот с этой стороны тоже есть номера. Вот, скорее всего, этот самый будет верный номер его. Значит, вот отщелкнули эти уши. Вот начинаю его разбирать, посмотреть, что внутри, из-за чего вот эта вся тема происходит. Упс. И так тоже бывает. В принципе, и здесь оно не очень так с таким трением все происходит. А дальше, да, этот стержнек. Вот внутри, получается, издает весь звук у нас вот этот стержень. Он трется и скрипит. Сейчас попытаюсь немножко его смазать. В принципе, благо здесь это доступно. И ни на что это не повлияет. Ни на контакты не попадет, ничего. Потому что он будет даже перевернутый. Так вот, снял эту контактную группу. И смазал именно места, эти шахты, по которым ходит этот пластик. Для начала смазал здесь. Далее сейчас это все поставлю на место и сам шток тоже смажу. Контактную группу вы не промахнетесь. По-любому поставите той стороной, которой надо, потому что с одной стороны шахта это шире, с другой здесь получается уже. Так что другой стороной невозможно это поставить. Так, далее. Где этот шток? Сейчас шток я, малеха, сам тоже смажу чем-нибудь. Соберем это все на место. Все собрали на место, все смазали. Сейчас работает очень четко и отчетливо. Рывков никаких нет. Надеюсь, и звука больше этого не будет. В принципе, сейчас это все услышим. Сейчас я соберу это все обратно и послушаем. Еще один момент. Как правильно выставить этот датчик? Если обратите внимание, его можно и до конца вот так высунуть, защелкнуть его, зафиксировать. Но это будет неправильно, значит педаль не будет до конца уходить тормоза, она будет упираться в него. Значит, максимально надо выставлять так, чтобы получился как бы маленький промежуток. Вот смотрим, до какого уровня уходит сама педаль. Мне, блядь, посветить бы. Вот так вот, наверное. И то не со всех сторон видно. Вот так вот. Сейчас попытаюсь. Что, блин, я и так здесь лежу, блин, как этот. Чтоб не говорить грубых слов. Итак, касаемся педали. И не доходя, вот зажимаем сам шток. И вот на этом расстоянии, чтобы буквально там булавка проходила. Ну вот примерно вот так вот. Мы его защелкиваем. Поворачиваем его просто в правую сторону. Вот так вот проворачиваем его и защелкиваем в правую сторону. Обратите внимание, можно просунуть. Вот, она совершенно свободный ход у нее есть. Можно иголку просунуть туда. Я считаю, что это вот оптимальный вариант регулировки этого датчика от педали тормоза. Вот, обратите, звука сейчас, он отсутствует. Этого вот маленькое что-то появилось опять.
И то все, его нету. Вот опять что-то чуть-чуть. Но я думаю, такого уже не будет мучения. Значит, далее, чтобы вы не путали, бывает еще, это же электрическая машина, блин. Вот, нажимаешь дальше на тормоз. Сейчас даже не слышно, надо зажигание включить. Нет, сейчас четко вроде, все супер. Дальше просто вставляем фишку на место, в посадочное место. Я думаю, что наша работа закончена. Сейчас я попытаюсь завести машину. Хочу еще один звучок показать вам, чтобы вы не пугались. Это просто работа блока. Скорее всего, не скорее всего, а так и есть. Блин, вообще здесь неудобно. При нажатии на тормоз еще появляется характерный звук. Вот, прислушайтесь. Многие его тоже путают. Типа из салона. Но это так просто отрабатывает блок. Сейчас я покажу наглядно. Мой товарищ будет нажимать. Отрабатывает вот этот, скорее всего, блок. Да. Вот слышно здесь. Так что можно не пугаться. Да, вроде бы должна быть. Хорош, Слав. Думаю, все. Моя миссия закончена. Если нет, ну не факт. Будем разбираться, что это. Но слышно именно в этом блоке. Добро. Думаю, кого замучил звук, уже справится. Напутствие какое-то есть. Все, всех благ. Всем пока.